Добрый день, меня зовут Виктор, я живу в Москве, и мне всегда хотелось иметь возможность переезжать за город не только в летнее время года, но и в зимнее. Поэтому было принято решение по поводу покупки и установки печи камина. Выбор на компанию «Камин-Дом» упал довольно случайно, потому что рассматривалась покупка в другой фирме, но было очень неудобно добираться до магазинов, которые были расположены не в границах Москвы. Поэтому, выбрав на сайте ближайший магазин, принял решение поехать туда. Менеджеры в данном магазине довольно грамотно сориентировали по поводу покупки камина, потому что выбор изначально стоял между чугунной и стальной печью. А также очень грамотная работа замерщика на выезде помогла определиться с конфигурацией дымохода и изоляционными материалами. В результате выбор упал на стальную печь-камин Мюнхен, в такую конфигурацию. Сомнений при покупке не было, так как изначально были проработаны все нюансы по поводу установки дымохода и камина и изучены все технические характеристики. Решающим в покупке камина была довольно ощутимая предновогодняя скидка. Впечатление после покупки очень положительное, потому что теперь есть возможность приезжать в любое время и в любой момент за город, с возможностью обогреть дом буквально за час-полтора, в зависимости от минусовой температуры за окном. Данный товар я бы порекомендовал как раз, как я говорил, уже тем, кто планирует периодически приезжать за город без постоянного поддержания тепла в доме за счет котла. Естественно, дом должен быть утепленный и держать тепло. Что бы я хотел сказать тем, кто сомневается? Не сомневайтесь. Выбирайте то, что нравится, берите и делайте. А все ваши вопросы решат специалисты при обращении в компанию «Камин-Дом».